У меня одна и та же проблема из года в год. Я не знаю, что подарить своей подруге на день рождения. Первое — это фотик Polaroid. Ты фоткаешься, и сразу фоточка выходит в моменте. Так мило, как воспоминание. Второе — новая коллекция сирены из золотого яблока от Mixit. Там безумно классное абсолютно все. И тени, и скульптор, и шиммер для тела. Думала ей собрать вот такой наборчик. И третье — это абонемент в спа. Мне кажется, такому подарку будут рады все. А какие идеи есть у вас?